Место встречи — Женева. В столице Швейцарии параллельно начинаются трехсторонние переговоры. Украина, Россия, США и США, Иран. Будут ли результаты? Американские сенаторы в Киеве уверяют, закон о санкциях против России уже на подходе. Эммануэль Макрон отправился в Индию. В Елисейском дворце рассчитывают придать отношениям между странами новый импульс, как в двустороннем формате, так и на более широком европейском уровне. Китайский Новый год с размахом встретили не только в Пекине, но и в Москве, на Красной площади. Традиционный карнавал политической сатиры в Дюссельдорфе и Кёльне. Без купюр, с намеком и юмором. А теперь об этом подробно и по делу. Это «Один день». Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. В Женеве у отеля Intercontinental накануне переговоров заметили автомобили с украинскими дипломатическими номерами. Об этом сообщают местные корреспонденты и агентства, работающие в Швейцарии. Ожидается, что во вторник начнутся двухдневные переговоры между Россией, Украиной и США. По данным ряда западных СМИ, Россия на переговорах настаивает на передаче ей всей территории Донбасса. Те же источники сообщают, что на Киев усиливается давление со стороны США с целью ускорить достижение договоренностей. Кремль официально подтвердил состав российской делегации. Как заявил пресс-секретарь Кремля Дмитрий Песков, делегацию возглавит помощник Путина Владимир Мединский. В переговорах также примут участие глава военной разведки Игорь Костюков и спецпредставитель президента Кирилл Дмитриев, который будет работать в отдельной группе по экономическим вопросам. Президент США Дональд Трамп ранее заявил, что хочет способствовать завершению конфликта, назвав его «бессмысленной кровавой бойней». Эти слова приводит пресс-пул Белого дома. При этом американские и европейские СМИ отмечают, что позиции сторон остаются принципиально разными по ключевым вопросам: территориям, контролю над Запорожской АЭС и возможной роли западных войск в послевоенной Украине. Тем временем российская делегация летела в Женеву, но по удлиненному маршруту. Об этом сообщают российские СМИ со ссылкой на источники. По их данным, перелет занял около 9 часов. Согласно данным сервиса Flightradar 24, самолет с российской делегацией вследовал в сторону Турции. Российские телеграм-каналы утверждают, что Польша и Германия якобы закрыли свое воздушное пространство для этого рейса, из-за чего маршрут проложен через Южный коридор. Однако официальных подтверждений этой информации на данный момент нет. Сейчас все ждут продолжения трехсторонних встреч. Наша делегация уже в Женеве и готовится к переговорам. Россия не может устоять перед искушением последних дней зимних холодов и хочет болезненно ударить по украинцам. Чем больше зла исходит от России, тем труднее будет достичь с ней каких-либо договоренностей. Партнеры должны это понимать. Прежде всего, это касается Соединенных Штатов. Скоро мы отметим год самой активной дипломатии Украины. Мы согласились на все реалистичные предложения Америки, начиная с предложения о безусловном и долгосрочном прекращении огня. Россия это отвергает, продолжает штурмы на фронте и удары по нашим городам и энергетической инфраструктуре. Мы ожидаем, что партнеры будут действовать так, чтобы принуждение агрессора к миру действительно работало. В Киеве президент Украины Владимир Зеленский встретился с американскими сенаторами Ричардом Блюменталем и Шелдоном Уайтхаусом. Зеленский поблагодарил Вашингтон за двухпартийную поддержку и заявил, что давление на Москву остается главным способом добиться реальных шагов к миру. Сенаторы приехали на фоне обсуждения в США о нового пакета санкций против России. Я работаю с сенатором Грэмом над законопроектом о санкциях, который, как мы надеемся, уже на пороге вынесения на голосование. И у нас есть четкое обязательство со стороны руководства Сената предоставить голосование в оставшееся время этой сессии. И я очень надеюсь, что он будет принят. Американские политики также говорили о гарантиях безопасности для Украины. В Киеве подчеркивают, без четких и надежных обязательств со стороны США и союзников устойчивого мира не будет. Должны быть железобетонные, абсолютно надежные гарантии безопасности, как краеугольный камень мира. Украина нуждается и заслуживает гарантии от Соединенных Штатов, а не только от европейских стран, что США будут активно вовлечены, если Россия снова нападет. Мы сегодня узнали, что это атака на американский бизнес. В Украине открыт сезон охоты на американские компании. Владимир Путин нацеливается на американские заводы и штаб-квартиры здесь, в Украине, с помощью ракет и дронов. Не сомневайтесь, Америка продолжит вести бизнес в Украине.
Я думаю, что на самом деле существует значительная двухпартийная поддержка идеи разрешить поставки ракет «Томахок». И многие из нас постоянно давили на все администрации: администрацию Байдена, администрацию Трампа, администрацию Обамы, чтобы сдвинуть этот процесс с мертвой точки. В Берлине у здания российского посольства несколько десятков человек вышли почтить память Алексея Навального во вторую годовщину его смерти. Люди принесли цветы, свечи и плакаты. Рядом развивались флаги и баннеры против войны в Украине. Навальный умер 16 февраля 2024 года в колонии за Полярным кругом, где отбывал длительный срок. Ряд европейских стран заявил, что анализы подтвердили наличие в его организме редкого токсина, связанного с ядом древолазов. Кремль эти выводы отвергает и настаивает, что смерть была естественной. Участники акции говорят, что выходят на такие митинги за тех, кто не может протестовать в России. Я думаю, что с тех пор, как Навальный умер, это деморализовало многих людей и внутри России, и за ее пределами. И мы начали видеть гораздо больше расколов, ссор и конфликтов, что, конечно, не приносит ничего хорошего. И, по-моему, люди в России действительно очень подавлены. Ситуация такова, что ты не можешь просто выйти и протестовать. И даже если есть люди, которые хотят выйти на протест, их не так много, потому что люди боятся. Поэтому мы выходим сюда за тех людей, которые не могут выйти в России. Я думаю, это один из способов, как работает пропаганда в России. Они пытаются держать тебя в состоянии путаницы, подбрасывая множество версий. В российской пропаганде также циркулирует много теорий заговора о том, что произошло. Они делают это настолько сложным для понимания, одновременно отрицая произошедшее, что в итоге большинство людей просто не хотят в это вникать. Тем временем в самой России, в Новосибирске, силовики предупреждают об уголовной ответственности людей, которые пытаются возложить цветы к памятнику жертвам политических репрессий. Об этом сообщает СОТА. По данным издания, полицейские останавливают всех, кто подходит к памятнику с цветами, и спрашивают личные данные: имя, возраст, место проживания, учебы и состав семьи. Пройти мимо можно без проблем, но если человек останавливается у памятника, с ним начинают разговор и предупреждают об ответственности по статье 205 Уголовного кодекса. Террористический акт. Цветы, уже оставленные у памятника, полицейские забирают. В Женеве стартует второй раунд ядерных переговоров между Ираном и Соединенными Штатами. Иранскую делегацию возглавляет министр иностранных дел Аббас Аракчи, который заявил о готовности к справедливой сделке, но подчеркнул, что Тегеран не примет соглашение под давлением. Накануне переговоров Аракчи провел встречу с главой МАГАТЭ Рафаэлем Гросси. Стороны, по словам Гросси, обсудили технические вопросы в рамках подготовки к предстоящим переговорам. Международное агентство по атомной энергии уже несколько месяцев добивается от Ирана разъяснений по поводу запасов высокообогащенного урана и возобновления полноценных инспекций на ключевых ядерных объектах. Сами переговоры между Ираном и США проходят в непрямом формате при посредничестве Омана и продолжают диалог, начатый ранее без прорывных результатов. Тегеран заявляет о готовности обсуждать ограничения своей ядерной программы в обмен на смягчение санкций, но отказывается принимать требования о нулевом обогащении урана и расширении повестки за рамки ядерной темы. Стороны рассматривают эти контакты как попытку снизить напряженность и избежать дальнейшей эскалации. Однако серьезные разногласия и взаимное недоверие по-прежнему делают исход переговоров неопределенным. Тем временем в Тель-Авиве сенатор США Линдси Грэм заявил, что решение по Ирану может быть принято в течение недель, а не месяцев. Мое присутствие здесь сегодня — это чтобы заверить израильский народ. Между президентом Трампом и Биби нет ни разногласий, ни зазоров в том, что делать и как это делать. Сейчас есть две линии. Одна — дипломатическая, попытка найти способ завершить историю с этим режимом дипломатическим путем, так, чтобы это укрепило нашу национальную безопасность. Другая — военный вариант. Думаю, президент Трамп ищет, какая из этих линий поймает самую большую рыбу. В конечном счете речь идет о неделях, а не месяцах, когда речь заходит о принятии решения. Иран провел военные учения в Ормузском проливе, одном из самых важных морских маршрутов в мире. Маневры прошли под названием «Умный контроль Ормузского пролива» и были показаны по государственному телевидению. За ними наблюдал один из командующих корпуса стражи Исламской революции, генерал Мохаммад Пакпур. В учениях участвовали военные катера, авиация и ракетные подразделения. На кадрах видно, как по морской цели наносят ракетный удар с воздуха. По данным иранских СМИ, цель маневров — проверить готовность сил и показать, что Иран может контролировать этот участок моря и защищать свои интересы. Ормузский пролив — это узкое горлышко, через которое проходит примерно 1/5 часть всей мировой нефти. Если движение там будет нарушено, цены на топливо по всему миру могут резко вырасти.
Иран не раз предупреждал, в случае атаки на страну он может перекрыть пролив. И такие учения выглядят как напоминание о этой возможности. Похожие маневры Тегеран проводил и раньше, особенно в периоды обострения отношений с США и их союзниками. Каждый раз это вызывает напряженную реакцию на мировых рынках и среди соседних стран. Слишком многое зависит от того, останется ли этот морской путь открытым и безопасным. Канадские военные проводят учения в Арктике, где морозы опускаются ниже минус 30. В районе Йеллоунайфа солдаты отрабатывают работу в экстремальных условиях, разбивают лагерь, передвигаются по снегу и учатся выживать вдали от баз снабжения. В рамках операции «Нанук» армия перебрасывает технику и вооружение все дальше на север. Впервые гаубицу М777 доставляют в район Кембридж-Бэй на самолете «Херкулес». Параллельно работают и вертолетные экипажи. Для них одна из главных задач в такой холод — сохранить технику и людей в рабочем состоянии. Военные говорят, что такие тренировки помогают лучше подготовиться к реальным задачам в Арктике. Солдаты учатся согреваться в полевых условиях, подавать сигналы спасения и действовать в сильный мороз и ветер. Учения начали на фоне роста напряженности в Арктике и заявлений Дональда Трампа о Гренландии. В Оттаве говорят, что хотят показать готовность защищать северные территории и быстро реагировать на возможные вызовы в регионе. Президент Франции Эммануэль Макрон отправляется с трехдневным визитом в Индию. Поездка пройдет с 17 по 19 февраля в Мумбаи и Нью-Дели. В программе встречи с премьер-министром Нарендрой Моди, а также мероприятия, посвященные инновациям, искусственному интеллекту и экономическому сотрудничеству между двумя странами. Париж и Нью-Дели уже много лет связывают стратегическое партнерство, и в Елисейском дворце рассчитывают придать ему новый импульс, как в двустороннем формате, так и на более широком международном уровне. В 2026 году Индия председательствует в БРИКС, а Франция — в Большой Семерке. И Макрон хочет использовать этот политический момент, чтобы попытаться выработать с Индией общую международную повестку на фоне ослабления многостороннего сотрудничества в мире. Кроме того, в фокусе визита вопросы обороны, торговли и сближения Индии с Европейским Союзом, что открывает новые возможности и для французских компаний. Итак, куда Эммануэль Макрон хотел бы пойти еще дальше, на французском, но также и на европейском уровне, так это вместе с Индией попытаться выстроить повестку, международную повестку. Важно знать, что в этом году, в 2026-м, Индия председательствует в БРИКС, а Франция в то же время председательствует в G7. Идея в том, чтобы сказать, вот как, опираясь на этот политический момент и эти два председательства, мы можем выстроить общую повестку в мире, где как раз многосторонность и многостороннее сотрудничество все больше находятся под угрозой. Сегодня мы видим, что Европейский Союз стремится сблизиться с Индией. Это даже довольно сильный приоритет в Брюсселе. И действительно, Индия тоже приветствует это сближение, поскольку видит в нем целый ряд интересов. Она также хотела бы больше сотрудничать с Европой по целому набору направлений. Я бы сказала, что Франция ясно поддерживает развитие связей между Индией и Европейским Союзом, поскольку здесь тоже есть важные интересы. Например, для французских компаний это соглашение о свободной торговле, которое ведется на европейском уровне, будет очень интересным, так как оно постепенно упростит доступ на индийский рынок. Для Эммануэля Макрона, которого также часто критиковали за его политику, за его дипломатию, за его внешнюю политику, индийское досье — это важное досье. Потому что с точки зрения наследия, политического наследия, оно останется, я бы сказала, довольно благоприятным, довольно позитивным. И в этом смысле, думаю, это важно и для самого президента Макрона. В Газу с визитом приехал глава программы развития ООН Александр де Кроо. Он побывал на фабрике, которая снова начала работать при поддержке ООН, посмотрел, как расчищают завалы, и заехал в районы, где люди живут в палатках. По его словам, ООН помогает местному бизнесу встать на ноги, и уже удалось создать около 6 тысяч рабочих мест. Но этого явно недостаточно. Более 300 тысяч семей ищут, где жить, а нормальное жилье сейчас есть только у каждого 10-го жителя сектора. Большая часть Газы, особенно город Газа, серьезно разрушена после 2 лет боев. Перемирие действует с октября, но стороны продолжают обвинять друг друга в его нарушении, а обстановка остается тяжелой. Как организация ООН, ПРООН, работающая на месте, у нас есть одно требование. И это требование — дайте нам доступ, чтобы мы могли помочь большему числу людей. И на самом деле это в 3 направлениях. Во-первых, обеспечить нам доступ, чтобы мы могли больше заниматься вывозом завалов. При нынешних темпах нам потребуется 7 лет, чтобы убрать все завалы. Мы можем сделать больше, и предоставление доступа определенно помогло бы в этом. Второе требование — дать нам больше доступа, чтобы мы могли продолжать строить это временное жилье. Это временное жилье — большой шаг вперед по сравнению с теми крайне тяжелыми условиями, в которых людям приходится жить сегодня. Третье требование — дать нам больше доступа для оказания медицинской помощи. Израильское правительство одобрило запуск регистрации земли на западном берегу впервые с 1967 года. Власти говорят, что это техническая мера, чтобы навести порядок с документами и правами собственности.
Но палестинские чиновники и израильские правозащитники уверены, на деле речь идет о еще одном шаге к фактическому захвату земли. По оценке палестинских исследователей, большая часть территории зоны С может быть оформлена как государственная земля Израиля. Палестинцы опасаются, что во многих случаях они просто не смогут доказать свое право собственности, и тогда участки автоматически перейдут государству. Израильская организация Peace Now называет это нарушением международного права и формой скрытой аннексии. По их словам, оккупирующая сторона не имеет права регистрировать землю и переписывать ее на себя. В палестинской освободительной организации решение и вовсе назвали объявлением войны и попыткой окончательно похоронить идею палестинского государства. В МИД Израиля с этим не согласны. Там утверждают, что речь идет лишь об административной процедуре, которая должна сделать систему более прозрачной. Тем временем на западном берегу продолжается строительство и расширение поселений. И спор о земле остается одним из самых острых в регионе. На Кубе не только топливный, но и мусорный кризис. На улицах горы пакетов, сломанные контейнеры и запах, от которого трудно уйти даже в центре города. Люди проходят мимо, кто-то роется в отходах в поисках чего-нибудь полезного, кто-то просто добавляет еще один пакет в уже переполненную кучу. Причина – нехватка топлива. Мусоровозы почти не выходят на маршруты, и отходы не вывозят по много дней. Жители говорят, что проблема тянется давно, но сейчас стала по-настоящему критической. Мусор привлекает насекомых и, по их словам, угрожает здоровью. Власти признают, что работает лишь часть техники. Остальные машины стоят без горючего. Напомним, проблемы с топливом на Кубе обострились из-за перебоев с поставками нефти и давления со стороны США, которые перекрыли часть каналов импорта топлива на остров. На этом фоне Мексика продолжает поддерживать Гавану. Она отправляет гуманитарную помощь и помогает с организацией воздушного моста. По словам президента Клаудии Шейнбаум, рейсы между странами не ограничены, а самолеты могут заправляться в Мексике. Фактически, Мехико открыла воздушный коридор для полетов на Кубу в условиях кризиса. Накануне социальная сеть X, ранее известная как Twitter и принадлежащая Илону Маску, столкнулась с несколькими техническими сбоями в течение дня. Тысячи пользователей по всему миру сообщали о проблемах с загрузкой и доступом к платформе как утром, так и во второй половине дня. К вечеру сервис постепенно восстановил работу, но причины сбоев пока неизвестны. В Китае встретили Новый год по лунному календарю. И, как и каждый год, миллионы зрителей по всей стране и за ее пределами включили главный праздничный телемарафон. Весенний фестивальный гала-концерт, известный как Чуньвань, это китайский аналог российского «Голубого огонька». Большое новогоднее шоу, которое семьи смотрят дома, за праздничным столом. В этом году гала длился более 4 часов. Главная сцена работала в Пекине, а еще 4 площадки открылись в разных регионах страны. В Харбине, Иу, Хэфэя и Ибине. Такая выездная формула уже стала традицией и каждый раз показывает зрителям разные города и культурные особенности Китая. Тема шоу «Год лошади», символ движения вперед, энергии и стремления к развитию. В программе песни, танцы, опера, юмористические номера, фокусы и масштабные постановки, объединяющие традиционную культуру и современные технологии. Одним из самых заметных акцентов этого года стали высокие технологии. На сцене выступили роботы, использовались эффекты, созданные с помощью искусственного интеллекта, а в Хэфэе зрителям показали шоу с дронами и элементы научной инфраструктуры города, одного из центров китайских технологических разработок. Выступая после своей еженедельной молитвы «Ангелус», Папа Лев также напомнил о предстоящем лунном Новом Годе, который отмечают миллиарды людей по всему миру. В ближайшие дни лунный Новый год будут отмечать миллиарды людей в Восточной Азии и других частях мира. Пусть этот радостный праздник побуждает еще сильнее жить семейными отношениями и дружбой. Пусть он принесет спокойствие в дома и в общество. Пусть станет возможностью вместе взглянуть в будущее, строя мир и процветание для всех людей. С моими новогодними пожеланиями я выражаю свою близость всем, призывая Божье благословение на каждого. С размахом отметили китайский Новый год и в Москве. С танцами львов, красными фонарями и тематической ярмаркой в самом центре столицы. Хотя стоит отметить, еще совсем недавно москвичам не дали как следует погулять на привычный европейский Новый год. Красную площадь закрыли. Зато теперь, когда в календаре год лошади, центр города снова открыт для народных гуляний. А пресс-секретарь Министерства иностранных дел поздравила всех на китайском. 今年莫斯科和北京首次共同迎接春节，莫斯科第3次举办春节庆祝活动，北京也将举行盛大的莫斯科孙敦节，期待与你们共襄盛举，
同庆佳节，马年快乐！ Розенмонтаг в Кёльне и Дюссельдорфе в этом году снова стал не только праздником, но и площадкой для жесткой политической сатиры. В Кёльне парад, здесь его называют «Зох», стартовал ровно в 10 утра у Северинских ворот. Создатели платформ не стали обходить острые темы. В колонне карикатуры на мировую политику, войну России против Украины и религиозных лидеров. Отдельный вагон посвятили солидарности с дюссельдорфским карнавальным художником Жаком Тилли. Против него в Москве идет разбирательство из-за его критических работ о Путине. Несмотря на политический подтекст, карнавал в Кёльне остается праздником. Люди выходят на улицы, чтобы петь, танцевать и радоваться вместе. Именно это и отражает девиз этого года. Мы делаем это для Кёльна. В Дюссельдорфе Розенмонтаг вновь подтвердил репутацию самого политического карнавального шествия в Германии. В колонне десятки пеших групп и более сотни платформ. Темы от досье Эпштейна и влияния соцсетей на детей до отношений России, США и Европы и немецкой внутренней политики. Во главе шествия работа самого Жака Тилли. Его платформы, жесткие, прямые и провокационные, давно стали визитной карточкой дюссельдорфского карнавала и регулярно вызывают споры. Десятки тысяч зрителей вдоль улиц встречают колонну аплодисментами. Для многих здесь карнавал — это не только костюмы и конфетти, но и способ громко и с иронией сказать о том, что волнует. В Рио-де-Жанейро продолжается карнавал. На самбодроме прошла первая ночь конкурса лучших школ самбы. Свои шоу представили императрис Леопольдиненсе, Портела и Мангейра с историями о бразильской музыке, черной культуре и традициях Амазонии. Яркие костюмы, огромные платформы и тысячи танцоров борются за титул чемпиона. Параллельно праздник вышел на улицы города. В районах Рио проходит блокос. Музыканты играют самбу, люди поют, танцуют и празднуют вместе. По словам участников, карнавал — это время радости, свободы и единства. Власти ожидают более 6 миллионов гостей. Праздник продлится до 20 февраля. Над вулканом Килауэ на Гавайях появилась радуга. Кадры сняли специалисты геологической службы США. На видео видно, как над кратером поднимается дым, а в небе на его фоне яркая радуга. Такое сочетание — редкость. Для радуги нужны солнце и влага в воздухе, а рядом с действующим вулканом обычно густой дым и пепел. Ученые говорят, что поймать такой момент удается нечасто. По данным специалистов, Килауэ извергается с перерывами с конца декабря 2024 года и остается одним из самых активных вулканов в мире. Необычный пациент в бременской больнице, раненый баклан. Птица долго стояла у стеклянных дверей приемного покоя и клевала по стеклу, словно пытаясь привлечь внимание. Когда ее заметили, стало понятно — с клювом что-то не так. Дежурные медики вызвали пожарных. В Германии именно они часто помогают диким животным. Выяснилось, что в клюве у баклана застрял рыболовный крючок. Птицу аккуратно поймали, и вместе с врачами крючок удалось снять. К счастью, серьезных повреждений не оказалось. Сотрудники больницы говорят, что баклан вел себя на удивление спокойно, будто понимал, что ему помогают. После осмотра пожарные выпустили птицу обратно на волю.